И всем привет, друзья! С вами также снова Алекс Экстра. И сегодня я буду показывать, как сделать без модов костер в Майнкрафт. Да, я бы хотел начать рубрику «Как сделать без модов». Что ж, мы начинаем. Ну а перед началом данного ролика я бы хотел сказать, чтобы вы побольше подписывались на мой канал, писали комментарии и ставили замечательные лайкуси. Что ж, тяну время, поехали. Итак, для того, чтобы нам сделать этот костер, нам понадобятся вот такие предметы. Стойка для брони, дерн, поршень, редстоунный блок, снег, незерлит, огниво и череп. Итак, для начала мы выкапываем вот такую яму. Ставим сюда вот этот блок. Незерит. Так, здесь закрываем. Нет, ложим вот сюда вот снег. Раз, два, три. Обязательно надо по 3 ложить. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Вот, и положил этот весь снег. Теперь нам надо поставить сюда вот эти блоки. Так, теперь ставим стойку для брони. Вот. Главное, чтобы она, вот эта вот сама верхушка, шейка, она смотрела вот сюда. Вот. Так, сейчас она неровно. Вот сейчас ровно. Опять неровно. Вот. Все. Теперь выкапываем здесь вот так, так, вот так, вот так, вот так, вот так. Сюда ставим поршни. Итак, поршни я поставил. Теперь надо поставить сюда редстоунный блок. Так, надо сначала не ломать не редстоунный блок, а надо сломать сначала вот эту вот саму поршень. Так. И вот так. И теперь с каждым вот так делаем. И вот такая конструкция у нас должна получиться на данный момент. Теперь ломаем вот это вот. Вот так, вот так и вот так. Заделаем это дерном. Теперь ставим сюда по армор сэнду. Главное тоже, чтобы было все ровно. Вот. Теперь нам надо вот так сделать. Нет, повыше. Так, поставить вот так вот. И вокруг вот этой вот фигни. Ну и вот что-то наподобие этого должно сейчас получиться. Так. Угу. Теперь нам надо поставить сюда вот дерн. Так, здесь можно уже все поломать. Это просто, чтобы поршни можно было поставить. И теперь ставим вот сюда. Отлично. У нас получилось. Теперь опять все ломаем. И теперь ставим и еще дерну. И теперь снова ставим это все. Вот. У нас получилось. Так, это надо сломать. И теперь вот это все убираем. Итак, после всего то, что мы сломали, у нас должна получиться вот такая конструкция. Следующим образом мы должны поставить голову черепа.
Вот так. Получается очень круто. И вот у нас уже мы почти сделали костер. У нас осталось зажечь его. И да, вот такой костер у нас получается в этом ролике. Вот он. Черепы. Вообще, вот красиво получилось. В общем, спасибо, что вы смотрели. С вами был Алекс Экстра. Всем пока. И да, не забудьте поставить лайки и подписаться на мой канал. Потому что я буду делать рубрику как сделать без модов. Спасибо всем за просмотр. Всем пока.